Сім'ю свою будуся я представляю в маленькому частному домі в тихому городке, возле якого буде знаходитися маленький сад. Обязательно має бути робота, тому що якщо у нас не буде роботи, звісно, ніякі діти, ніякого взагалі. Картинки з зображенням щасливої родини. Чим не модель прекрасного майбутнього, гарний будинок, рідні поруч. Особливо мрія, якщо в дитинстві такого не було. Надії 19, вона староста соціального гуртожитку у місті Чугуєві. Цьому гуртожитку майже три роки офіційно обласний соціальний гуртожиток для дітей Сирі та дітей, позбавлених батьківського піклування та дітей з їх числа. Цей гуртожиток до тимчасово проживають хлопці-дівчата, які просто не мають де жити. Це єдиний такий гуртожиток у Харківській області. Надія тут все знає. В холле мы смотрим телевизор, бывает что-то здесь проводим, когда у нас какие-то тренинги. Мы очень любим цветы, ухаживаем за ними. У нас много книг, любим читать. У нас хороший вид очень с балкона, особенно зимой, когда эти домики все такие вот укрытые снегом, очень хорошо. У Михаила своя история. Получилось так, что у меня, мне не дали рабочее место. Почему? Не знаю, по такой причине. Меня направили, но как бы в то же время я приехал, мне сказали из-за того, что я нигде не прописан, из-за того, что у меня жилья своего не было. Вот. И мне сказали, у нас мы жилье не предоставляем, поэтому мы не можем тебя взять на работу. Год вот, с братом жил, вот, как-то вертелись туда-сюда. А про это общежитие я вообще вот буквально недавно узнал. Мне даже в училище никто не говорил, что можно сюда, например. <говорит> случайно я попал сюда совсем уже, когда мне жить не, я ушел от брата. Там у друга перебивался, жить вообще нигде не было. Вот. Сейчас я работаю, в принципе, пока что. Вот. Но это не перспективная работа. я, как бы, я планирую в этом году куда-то поступить, но ну, это то, если получится. Да, ну вообще, вообще пить хотел бы. Или политех. Богдан також хочет отримати вищу свиту. У него есть спортивные достижения и амбитные творческие планы. Занимался фортепиано, немножко гитары. Сейчас вот в училище научился немного еще на барабанах. Ну так вот. В будущем, не знаю, хочу создать свою группу. Если так получится, конечно. Да, найду, буду дальше учиться, пойду дальше учиться, там уже все получится. Я не 20 лет, она на оператора компьютерного набору. По мої професії, як как бы, мені нічого не дали, це понятно, що образування не в не вищаєш, все. Ну якби как бы, на те ж була на житті зарабатувати, що теж думали, як то що страшно було саме вже вибиватися. Про соціальний гуртожиток дівчина дізналась від однокласника, Списалась з хлопцем в контакті, дізналась адресу, зібрала всі документи і пройшла на одну інстанцію, щоб потрапити сюди. У гуртожитку вже два місяці. Цікавиться поезією, писала свої вірші, читає жі, але з рядками про власні переживання. Кто выдержит взгляд твой, кто сможет солгать про мир разноцветный, который заждался, готовый тебя полюбить и принять. Чтоб только поверил, чтоб только остался. Она, директор цього гуртожитку, каже тут справжняя родина, про кожного розповідає с теплотою. Вы знаете, я довольна этими мальчишками, как я говорю, девчонками. Хотя они мне иногда и называют, там, мама, меня, Наталью Петровну. Можно сказать, как они сами говорят об этом, что... Это в данный момент их дом, это их семья. Они между собой очень дружные. Тут створили клуб за интересами и директоры, и працівники, и все керівники этого клуба. Тут расскажут, как рыбалить, как что-то отремонтировать или приготовить. Все, что нужно для самостоятельного життя. Допустим, если рабочий, то проводит э, занятия по сантехнике, как отремонтировать там, допустим, краны. Это они с удовольствием, это... и это предложили они сами. Э, у нас Допустим, Наталья Петровна і тетя Лена у них це руководітелі кухні. Ті у нас рукодільниці сьогодні там у нас плюшечок, пончиком напекли. За законом їм обіцяна житлова площа. Держава має про це потурбуватись. Отримати соціальне житло в реальності дуже складно, тому що будується надто повільно. Та й діти, за якими житло, начебто закріплене, стикаються з тим, що це приміщення виявляється просто непридатним для проживання без світла, газу, і навіть елементарних комунікацій. В принципе, есть дети, которые, за которыми жилье фактически не может быть по сути своей закреплено, потому что очень многие из детей в Харьковской области, вообще около 5000 сирот. И в интернатах находится около 700 детей. Это дети-сироты, дети, дети лишенные родительской опеки, и у многих за них закрепляется жилье. А есть детки, которые оставляются в роддомах, есть детки, которые подкидыши, просто подбрасывают их, находят их и в магазинах, и ну, на мусорке, или подбрасывают в дома, детские дома. Поэтому у них не может быть закреплено жилье вообще. И ребенок по выходу, когда он выходит из интерната, у него так и стоит, что жилье за ним не закреплено. А в связи с тем, что нет социального жилья, и общежития такое в области только одно, Сами понимаете, рассчитано на 30 человек, то, во-первых, очень хочется, конечно, чтобы таких общежитий, вообще хочется, чтобы сирот не было, чтобы пусть даже мы лишимся работы, но чтобы все детки жили в семьях. Но таких общежитий, вот мы посчитали, нужно, чтобы таких общежитий было как минимум 5 для Харьковской области, чтобы решить хоть как-то временно проблему проживания детей. И очень хочется, конечно, чтобы строилось социальное жилье. Может быть, как-то нужно продумать, я не знаю, государство, чтобы закреплялось за ними, но не приватизировали они, не имели права, потому что были случаи, когда... Жизнь давались сироте, приватизировали, они их продавали и опять оставались на улице. Они просто не научены обращаться, как им кажется, что на сегодняшний момент вот им нужны деньги больше, чем жилье. Потом опять начинается круг этот замкнутый. Пани Татьяна, а чем может допомогти Центр социальных служб в этом случае? В прошлом году, в декабре месяце, впервые нашим губернатором Михаилом Марковичем было издано распоряжение такое, где совместно... Главное управление Освитой науки и Главного управления семьи молодых та спорту Мы объезжаем интернаты, и впервые центры социальных служб включены тоже в эту комиссию. Мы смотрим документы детей, которые будут выходить из интернатов за два-три года до выхода, и смотрим, чтобы там у них было прописано, есть ли у них жилье, закреплено ли за детьми жилье. И начинается уже работа такого раньше не было. То есть ребенок выходил и оставался, вот приходил к нам, ему 18 лет, он уже служба по делам детей не занимается, приходил в центр, а вы сами понимаете, в центрах социальных служб нет жилья мы не можем предоставить. И начиналось депутатский корпус. Ищем, помогаем, спонсоров находим. Но все равно кто-то ну, квартиру невозможно купить ребенку, их очень много. Центры социальных служб, те, которые их сюда направили, они осуществляют социальное сопровождение. Это не говорит о том, что вот центр направил, например, вот возьмем, например, Харьковского района, да, направил и все. И пусть здесь директор, социальный педагог, психолог с ними работают, и центр ничего не делает. Нет, ведется постоянная работа. Центр социальных служб сюда приезжает. Они помогают им и одежда, и питание. Они помогают им находить работу. Они помогают также работать в тесном контакте с директором и социальным педагогом здесь, с детками. И они уже там на местах проводят непосредственно работу для того, чтобы ребенок мог за это время, пока он здесь находится, Найти, куди вийти йому і где йому жити. Цим займається центр соціальних служб. За три роки існування соціального гуртожитку цей заклад став рідною домівкою для майже 70 осіб. Коли хлопцям та дівчатам виповнюється 23, вони мають залишити цей дім. Зараз у гуртожитку проживають 30 осіб, і як каже директор закладу, вже є черга на кожне місце. we <laughs>